Здравствуйте, дорогие зрители! Добро пожаловать на канал Тортомания. Этот выпуск будет больше полезен для тех, кто только начинает, особенно для тех, кто учится выравнивать и декорировать торты, а также ищет для себя идеальный крем для выравнивания и декорирования. Многие из вас, наверное, пробовали готовить этот крем, но не у каждого он получается с первого раза. В этом выпуске мы приготовим крем белковый масляный. Сегодня я покажу свой процесс приготовления этого крема и раскрою несколько секретов. Во-первых, он недорогой. Во-вторых, он получается белого цвета. А также по этому рецепту крем получается легкий, воздушный, не приторный. И большой плюс, его можно использовать даже в жару. Ну что ж, приглашаю вас прямо сейчас к просмотру. Итак, для крема нам нужны вот такие ингредиенты. Все ингредиенты для этого крема должны быть комнатной температуры. Соединяем белок с сахаром. Теперь нам нужно белок с сахаром нагреть на паровой бане до того момента, чтобы сахар полностью растворился. Очень важный момент. Сахар должен полностью раствориться, иначе потом это плохо скажется на качестве крема. Ставим на паровую баню. И нагреваем белок, чтобы сахар растворился. Белок и сахар лучше брать комнатной температуры, так как при комнатной температуре сахар лучше растворяется в белках. Когда мы ставим белок с сахаром на паровую баню, в принципе, ставьте на умеренный огонь, а потом следите все-таки, чтобы белок не свернулся, поэтому его лучше время от времени помешивать или вообще не отходить. Как только вы увидите, что сахар растворился, сразу снимаем с огня. Вот видите, у нас паровая баня, все кипит, водичка. Первая основная проблема, с которой вы можете столкнуться или уже сталкивались, это тот факт, что при приготовлении этого крема он очень часто расслаивается. И я считаю, что ошибка номер один – это теплые или горячие белки, которые многие кондитеры используют сразу, не дожидаясь, пока белки немного остынут. Взбивают их в меренгу и еще в очень теплые белки добавляют масло. Поэтому после того, как я нагреваю белки с сахаром, и когда сахар у нас растворится полностью, я еще рекомендую оставить в помещении, чтобы белок остыл хотя бы до теплого состояния. Приблизительно на 30-40 минут нужно оставить в помещении. Этот крем очень удобен тем, что он получается, во-первых, белого цвета, то есть его можно окрасить в любой цвет. Потом он в холодильнике затвердевает, так что на нем можно рисовать, поливать глазурью, другой декор крепить, картинки и все такое остальное. И очень важный момент, что этот крем недорогой. Белок, сахар и масло. Порция получается большая, хватает его на большой торт для выравнивания. И он достаточно вкусный. Ну и еще такой большой плюс, что он стабилен в жару. Он мягкий, но он не тает в жару. Если им выровнять торт, то крем будет держать свою форму, будет мягким, но будет держать свою форму. Ну и, конечно, он подходит для отсаживания цветов, для украшения кремом. Вот, как бы вроде, я вот так смотрю, вроде все. Вот так просто пальцем берем даже и пробуем, есть сахар или нет. Нет, я не чувствую. Все, снимаем с паровой бани.
Вот, нагрели. Я не знаю, сколько здесь градусов, я просто пробую, есть ли здесь крупинки сахара. Нету. И вот так оставляем в помещении, чтобы остыл до комнатной температуры. Ну, может быть, слегка теплым. Вот, смотрите. Прозрачная жидкость у нас. Сахара здесь нет, крупинок нет. Когда мой белок остынет, он получается еле теплый. Только после этого я его переливаю в чашу для взбивания и начинаю взбивать. Переливаем в чашу для взбивания. Будем делать на планетарном миксере, но особенным способом. Я сейчас все покажу. И этот крем у вас получится 100%. Есть маленький нюанс, маленький секрет, я вам его раскрою сегодня. Белок мы будем взбивать венчиком, а потом будем дорабатывать лопаткой, насадкой. Сюда же сразу высыпаем щепотку, по желанию, щепотку ванилина. И я добавляю щепотку лимонной кислоты, тоже для вкуса. Все, теперь на максимальных оборотах взбиваем белок до острых пиков. Приблизительно это занимает минут 15. Вот, сначала мы взбиваем венчиком. Нам нужно взбить белок с сахаром. Постепенно белки будут увеличиваться в объеме и должны превратиться в очень пышную меренгу. В принципе, если у вас есть другие дела, вы можете спокойно оставить миксер на минут 12 и уйти по своим делам. С этих количеств ингредиентов у нас получится большая порция, я уже об этом говорила. Такой крем можно также приготовить ручным миксером. Видео с рецептом есть на канале, он также получается классный крем. Как распознать, что меренга у нас почти готова, то есть, что она взбита до нужной консистенции. Вот когда вы увидите такую картину, что меренга начинает уже завиваться, как бы вот такие завитушечки, значит, в принципе, белок взбит хорошо, меренга у нас получилась такая, как надо. Прекращаем взбивать. Проверяем. Вот, в принципе, я результатом довольна. Она такая, как мне надо. Скидываем остатки крема в чашу для взбивания. Теперь обязательно мы меняем насадку. Вместо венчика мы ставим лопатку. Вот это второй нюанс. Включаем на средние обороты. На данном этапе я меняю венчик на насадку лопатка. Теперь понемножку мы начинаем добавлять мягкое масло. То есть оно должно быть комнатной температуры. Небольшими порциями, вот приблизительно берем 1 ложку. Добавляем 1 порцию, ждем, чтобы миксер его проработал. Когда масло соединяется с белками, добавляем следующую ложку. И вот таким способом добавляем всю порцию масла. Как вы видите, при добавлении масла крем у нас совсем не расслаивается, а остается гладким и воздушным. После того, как вы добавили всю порцию масла, включаем максимальные обороты и взбиваем еще до готовности. Как вы видите сами, если готовить таким способом вот этот крем, он расслаиваться вообще не будет. То есть первое, белки нужно перед взбиванием остудить. И второе, на втором этапе, когда мы будем добавлять к меренге масло, меняем венчик на насадку. И тогда должно получиться с первого раза. И обязательно получится этот крем такой, какой он должен быть. Легким, воздушным, эластичным и, конечно, вкусным. Вот крем наш готов.
Он воздушный, гладкий. Я говорила раньше, что этот крем прекрасно подходит для работы в жаркое время. Ну, конечно, не при 40, но все равно он при жаре отлично держит форму. Вот можно этим кремом выравнивать, декорировать. Отличный крем для работы, особенно для начинающих. А также его можно окрашивать любыми красителями, сухими и гелиевыми. Ну, конечно, лучше гелиевыми, потому что они быстрее растворяются. Лучше всего этот крем использовать сразу после приготовления. Можно подержать некоторое время в холодильнике, но помните, что он в холодильнике очень затвердевает и становится твердым. После холодильника или морозильной камеры его нужно приводить в рабочее состояние. Он потом слегка все-таки оседает немножко, поэтому его нужно будет перед работой обратно взбивать. Я очень надеюсь, что это видео будет для вас полезным. Не забывайте подписываться, пишите вопросы в комментариях. А я прощаюсь с вами ненадолго. До следующего выпуска. Пока!